Да, очень потужный был такой, да, завод, блядь. Застрел! Что, блядь, давай в укрытие. Нифига себе. Где-то ее кинули в лесах под осколом. Хлопцы нашли. Кирла, это обоззала обозвала. Неведомо сейчас. А летит в нашу сторону. Донеччина один из негарячейших напрягов на Да, очень потужный был такой да завод, блять, пока русский мир не пришел. Иногда такое бывает. Мы все-таки в зоне боевых действий даже не на прогулке. Так, что у нас сейчас было? Мы провели на нашем джипчике. А да вон! Какая радость, блядь. Офигеть. Начало шикарное, правда? Да. Вот. Начало многообещающее. Блин, если сразу у нас забор, то что у нас будет на боевой, Санечек? Все будет нормально, все будет хорошо, как песня у цыган, молодая, вот увидишь. Дякую, ты Господу Богу, у нас всегда все хорошо. А это так, это всего лишь мелкие пустяки. Подумаешь. Так валяется же на дороге, что хочешь. Осколки валяются, блин. Покоцанные, блядь, ямы вон какие. Ты посмотри. Он, блять. Дорога, блядь. Попробуй по такой проехать. Ты сами колюжи вот эти вот сними колдоебины, блядь. А если еще покатаемся, там еще дальше повеселее. Человек спокойно, ровненько, поехал, бать, без воєна мать. Повезло ему. Традиційно попрошу вас поставити лайк під це відео, написати будь-який коментар та підписатись на канал, щоб видео з цими героями набрали якомога більше переглядів. Дякую. Красава. Ехали-ехали, все добре. Ну подставить, поднісь. Нога попала в колесо называется. Местные, красавчики. Если бы не местные, мы бы вообще бы долго б не навоевали. Вот так вот скажу. Здравия. Пытаю. Старичок. Like, <б> а ты там что там <г mound> смеешься, что? <г 1991> да, подожди, я не могу, у меня телефон садится. Да, я, короче, покину, блядь, на зарядку, блядь, сейчас запишу. Блять. Но, <годы> Знакомьтесь, хлопцы. Это Макс Добрик. Он же мой корифан, блядь. Он же теперь ваш друг. Это Изи Веталь. Это Олег и Зазуля. О. Володя, мастер на все руки. И Юрчик. Пацаны, короче, смотрите, Макс снимает репортаж. Мы ему в этом помогаем. Репортаж максимально открытый. Все дела, поптички, хиханьки, хаханьки. Все как всегда, никто не стесняется смехуечечки, ящички Человек свой.

ничего сложного тут день два обучиться uh -huh. просто скорость и точность вот это вот да это с годами приходит Что <говор> там, Вер? Что а? там, блядь? Да. Я говорил, что не было, блядь, ручка. Я ж оттуда вас слышу. Ты что, не слышишь, блядь, возле германки? Саныч, переходим на один минус. Я понял, все, хорошо, враховывай. первые пару дней заезжаешь, организм начинает привыкать, у тебя все болит, шея болит, голова болит, кашляешь, блин. А потом идет климатизация, ты привыкаешь, из этого блин даже не хочется выезжать. Передай привет подписчикам Добрый клави. Класс. Пошел. Поймал, да? Хищник быстрее еще играется с ним. А ну давай 0.18. Бля, я Виталику говорил. Она убегает. Ну все, 0.22 так и есть. От 0.22 плясать будем. 4.46 попробуй сделать. Да, довернемся, не довернем. Что там, Виталий?

Ага, все, Москву и отлично. Все, ствол опускай. Вот это да. <coughs> я ищу, блядь. Ищутся, блядь, давай в укрытие. Нифига себе. Короче, нас рисовала, я так понял, да? Пи***. что скажешь? Та що скажеш? Опять промахнулись під своє на пірду. Під скірва літає. Обозала, невідомо що це, летить в нашу сторону. Видно було чотири звуки двигуна. Там вони знаходяться росіяни. Це Донеччина один із найгарячіших напрямків наразі. Тут росіяни постінно проводять контрнаступальні дії, і наші хлопці знаходяться в активній обороні, дають супротив ворогу. А сколько ты на фронте, Санечка? С -го года. Недолго. <с <с 8 плюс. Санечка, а что ты мне можешь рассказать про вашу гаубицу? Ой, чудовая гаубица. Трофей. Покажешь? Конечно, пошли. Квиточка. Яцин Б. Яцен Б. Тут 152 мм. Да. Одна конфетка такая 46 килограмм. Это пацаны там с одной артиллерийской бригады. После того, как орки э, съемся с Харьковского напрямку. Где-то ее кинули в лесах под осколом. Хлопцы нашли, Она в таком состоянии была, знаешь, печальном. Вот, да, печальное состояние у нее было. Ее, скажем, подремонтировали, поменяли, что в ней надо. Отра... Спасибо этим освободителям. Они вот эту вот резину, бать, новую поставили на нее. Вот. Modin Russia. Made in Russia, совершенно верно. Видно основное, можно сказать. ли? Ну да. Ну, ну не, ну мы и катались, конечно, блядь. Но я же говорю, А и а, року руку гаубица? Э, дома в... тебе? Если не ошибаюсь, 86 кажется. Вот. Как часто в ней в зале. Как придется, как карта ляжет. Все зависит не от нас, а зависит от аркозавров. Артписки, mm -hmm. как мы ж работаем в основном по и э, все зависит от их активности. Начинают они работать, мы начинаем по ним работать. Все просто. Mm -hmm. вот. Я ж так просто... Снаряды в поле не выпускаем. Каждая целька, а ты, в общем, ее поражаешь, и там, ну, от Карригуальников приходят там браво, короче, красавчики этот, ты радуешься, а потом приходит следующий день, и на следующий день то же самое, и на следующий день то же самое, и ты уже про предыдущие уже как-то забываешь. Бывает Бывают такие, что, например, я забыл, а пацаны там раз вспоминают об этом. О, вы класс, вспомнили, поражали. Что а с заразили по старянам? Не высечает, так заразили, Если <сказ зыв> <зыв> <на> кто-то тебе скажет, что, бля, мне хватает снарядов, хватает стволов, блядь, ты держись этого человека подальше. Он значит, уже что-то у него с психикой, блядь, не то. Снарядов много никогда не бывает, стволов тоже много никогда не бывает на войне. И людей много никогда не бывает. Они всегда надо. Ну, вот, миллион снарядов дай, все равно я буду просить, короче, дайте еще штучки 3-4. Как-то так. Это пидор. наши пустили, блядь, нахуй. и пошел, Хаймерс. Давайте, ребята, работайте. Тримайте пилюлю, уе. Хэви сука, кацап. И сейчас вам будет. Давай, давай. Сейчас только движ начнется, блядь, и будем давать джагу-джагу, да. Синуля мой открыл мне такую тему как фон. <решит> <решит> папа папа тебе <теперь> 45 лет <решит> слушает по утрам <решит> молодежные движухи. Ну а что поделать? Не колюш Баскова слушать, правда? Ты посмотри, какая шикарная погода для работы. Здесь табазоны, Сореч. Да, нас сейчас ни одна птица не увидит, вражеская. Нужно насыпать и насыпать. Навыданный! Бої за Авдіївку тривають. Наші сили оборони усіма можливими зусиллями не дають опоненту здолати наші оборонні рубежі. Артилерія працює цілодобово. Як тільки з'являється ціль, відбувається моментальне відпрацювання. Піхотинці, які знаходяться на передньому краю та оборонять свої смуги відповідальності, це титани. Завдяки цим героям ворог не може просунутися далі.